Тинькофф! Олег Юрьевич. Денько, Олег. Здравствуйте. Здравствуйте, Здравствуйте роженки. Вы братья? Я вы, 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 вы братья? Мы сводные братья, получается. А похоже, прямо как. Одно лицо. Ну, родители тоже искали, похожи, получается. Родители искали, похожи. Да. Это ж как это? Я не знаю сейчас. Я маленький был, когда меня искали, мне два годика было. Ему один годик. А вам вы откуда, ребята? Мы из Красноярска. О боже, что мы у вас тут тепло. Ну? Ну мы просто в машине. У нас холодно, уже минус 10 вот так. Ну да, это что-то сильно холодно. У нас тут. Ну. У нас тут плюс. Вы сами откуда? Город-герой сами... Белгород. -о, -о, -о. Вы прям на границе, да, получается? Да, смотри, географию знаете. Это редкость для нашей страны, пацаны. Ну, мы тоже, мы видите, редкость. Именно мы сплотные, получается, очень много особенностей у нас. Ну да. У вас как, спокойно там? Не, воздушная тревога сейчас. А. Ну, ну какой? вас? Уст... Спокойно, нам только снится, пацаны? Что там, не смотрели? Не смотрели обращение, обращение Волдайского или оно еще не началось? Вовкина. Я еще не смотрели мы. Интересно, что скажет. Про ядерное оружие начнет разговаривать? Или про мир во всем мире? Да, я, знаете, вот честно хотелось бы, чтобы мир во всем мире, вот, уже, уже кого-то хватит про ядерное оружие, разговаривать. Так нет, он я думаю, потом... что он не остановится. Знаете, в чем беда? Ну, понятно чем беда? Если сейчас остановится специальная военная операция, огромное количество людей с оружием его просто снесут. Моментально. Да, да. Моментально. И он, опасаясь а нет. потери не только власти, но и собственной жизни, он не остановит операцию. Нет, его по-любому снесут. Так и так. В любом случае его снесут. Ну, типа, других вариантов там даже нет. Ну, поэтому он и утилизирует народ. Ну да. Народ, потому что очень злой. Типа, там разбираться даже не будут, там просто снесут и все. Там дело принципа уже будет, это, я так, я думаю. Ну понятно, пацан. Ладно, давайте, пойду дальше. Расстроенный я. Давайте, удачи. Давайте. Смотри, как они все против войны, но никто не поднимается. Кто-то снесет, а мы нет. Ну, парни, якось выклакал в меня тому я и пришел далее. Ну, по-перше, щоб, якщо довіра е, виявиться виправданою, не підставити їх. А по-друге, е, щоб не помилитись, бо не, ну, не, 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 не вірю я цапам, ну, не вірю від слова зовсім. Від слова зовсім не вірю. Продовжимо. Здорово, солдаты. Я не солдат. Не солдат, здорово, не солдат. Я пожарный спасатель. О, благородная профессия, ничего не скажешь. Да. Но у меня стоит Россия, но я с Казахстана. Э, у вас стоит Казахстан. А, Казахстан стоит? Да, Кустанай. А, ну что тогда, правильно? Я из, а Укра... говорят, я, я из Украины. На... Я из Украины, я города Харьков. А, как у вас там дела обстоят? Война у нас. Война. Все. Они заканчивать там не собираются. А как, как вы себе представляете, как мы можем закончить? Не знаю, какой-нибудь мирный договор или какая-нибудь. Это же уже все было. А, было? Ну, конечно. То были какие-то переговоры. Вот Зеленский прилетал к нам в Казахстан. Тоже какие-то переговоры там были. Париж, Зеленский прилетал, Порошенко в Минск прилетал. Все договоры, которые с Россией были заключены, включая большой договор, они все ну, умножены на ноль, как говорят в Харькове. Поэтому ну, я с трудом себе представляю, как именно Украина может закончить войну. Единственный путь закончить войну – это сдаться. Это так себе выход. Ну, сдаваться. Вот и я так считаю. Потому что если мы сдадимся, следующим будут там, Молдова, Казахстан. Да, э, да э, кого-нибудь потом еще. Латвия, Эстония, Польша. Он же ж не остановится, он же больной на всю голову. А вы скажите, вы э, казах или э, нет? Я белорус вообще по национальности. Вы белорус, давно живете в Казахстане? С рождения? Вы родились в Казахстане, да? Да. А, а знаете свой язык, ну, своей родины? Нет, честно, нет. Я, У меня вообще... родственники в Гомере живут? Но... А казахские знаете? Ну, так, чуть-чуть. В армии в основном выучил. Это во время срочной службы, я так понимаю, да? Да. Ну, скажите, вот разве нормально, когда граждане Казахстана не знают язык своей страны? Мне кажется, что это не очень нормальная ситуация. Ну, это как бы та да, ненормальная. Это... У меня получается родители казахские. А, вот, в школе преподавали нам так типа да, и, оп, если грубо говоря ну не ругайтесь. и поэтому не учу, ругайтесь. я тоже учился практиковать... для, я тоже учился в русской школе э, в городе харьков у нас просто других не было ну у нас прикол был в том то что нам практиковать его негде было ну на службе у вас э, в уставе э, как написано в уставе внутренней службы устав внутренней службы у нас старого образца, еще на русском. Ага, вот так вот даже. Ничего не переделал. Ну, это печально, кстати говоря. Это один из рычагов давления России на соседние страны, в том числе и на вашу. Вот этот вопрос языковой. Они же сейчас один из, ну, как бы, озвученных доводов нападения на нас, это защита русскоязычных. Ну, то есть, иными словами, русифицированных людей, таких вот, как жители Харькова, жители восточных регионов Украины, собственно говоря, больше всего и потерпаемо, не знаю, как по-русски, потерпаемо от этих бомбежек постоянно. Ну, Харьков бомбят все время, без, без перерыва. Без перерыва. Поэтому как бы вы все-таки будьте с этим вопросом не настолько беспечны, как были мы. Не повторяйте наших ошибок. Это важный вопрос. Не, был бы я какой-нибудь крупной шишкой, может, я что-то и решал. Так, обычный пожарный, влажный, не, Хотите добрый совет дам вам, юноша? Никогда не называйте себя обычным маленьким человеком. Каждый человек способен совершать вещи, а уж учитывая вашу работу, которые иногда ему самому присниться не могут. Никогда не считайте себя маленьким человеком. Именно вы, именно такие, как вы, и являются той силой, которая весной, в начале весны, зимой, да и сейчас спасают Харьков и каждый день спасают людей от смерти в Харькове, в моем, вот здесь, где я живу. Поэтому никогда не говорите, что вы маленький человек. Именно от таких людей зависит жизнь страны. Я хочу, чтобы вы меня услышали. Я вас услышал. Ну вот, собственно говоря, это главное, что я хотел вам сказать. Не бывает маленьких людей. Именно люди несут на себе всю полноту и всю ответственность, происходящего у них в стране. Ну, надеюсь, услышал.